это Толстой. Тоже, насколько он мне нравится, кисть завязывает одну за другой. И помидоры крупные. Помидорки у него крупные. Все как заявлено производителем. Красавчик. Просто красавчик. В теплице мы его выращивали у два ствола. Он вырос очень высокий, как лиана, и весь в плодах. Этим гибридом мы очень довольны. Вот такой в разрезе. Почти нет сердцевины. Плотненький, сладко-кисленький.